А ты такой, что не кланяешься мне? Я веселый странник Ми. Брожу по дорогам, веселю народ. И кланяюсь хорошим людям. Вот он. Растит для людей рис. Я кланяюсь ему. И ему я кланяюсь за то, что он ловит для людей рыбу. И ему за то, что он делает хорошие горшки и кувшины. А за что кланяться тебе, мандарин? Отрубить ему голову! Ай-яй-яй, глупые стражники, смотрите! А теперь прощайте, друзья. Почему ты уходишь? Много еще в Китае дорог, по которым я не ходил. Когда-нибудь я снова приду к вам. Останься. Ты принес нам радость. Ты помог нам приподнять голову. С тобой уйдет от нас веселье. Нет. Все это останется с вами. Смотрите. Мой желтый аист посмешит собравшийся народ. Но не вертись и не пляши под дудочку господ. Я музыкант бродячими тебя нарисовал, чтоб ты пред честными людьми под флейту танцевал. Наш музыкант веселыми тебя нарисовал, чтоб ты пред честными людьми под флейту танцевал. А ну-ка, аист, посмеши собравшийся народ, но не вертись и не пляши под дудочку господ. На белом свете жил один китайский мандарин. Такой нарядный мандарин, скупой и жадный мандарин. Все люди кланялись ему, а сам он никому.
Он так раздулся вдоль и вширь, что лопнул, как пузырь, как пузырь. Всех вон! Пусть танцует, пусть танцует. О, великий мандарин, он танцует только для простого народа. А все мои посетители ушли из уважения к тебе. Для народа? Для народа? Вот! Эй, стража! Взять эту птицу во дворец! Он будет танцевать для меня! Танцуй! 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 Ну, танцуй! Я тебе вкусненького дам! Сто палок. Будешь танцевать? Не хочешь? Не хочешь? Закрасить его. Улетит, улетит, ай, хватайте его, держите. Вернулся аист из дворца и вновь плясать готов. Пускай он радует сердца усталых рыбаков. И танцевать он не пойдет под дудку богачей. Пусть веселит простой народ, предельщиц и ткачей. Пусть радует народ,